Валерчику, ты когда кашляешь, прикрывай рот, да не переживай бабусю. У меня щелепа не вылетит, как в тебе минулий раз. сюда. Теща, вы мне ботинки почистили? А что, ты и там деньги прячешь? Для всех, у кого есть теща, значит, мужчина своему другу показывает свои охотничьи трофеи, говорит, вот голова лося, вот голова лисицы. Подходит к следующему трофею, Он говорит, Господи, это что за ужас такой? Он говорит, это голова тещи. А что она улыбается? Ну, она думала, что я ее фотографирую. Папа, я не могу выйти замуж за Константина. Он атеист и не верит в существование ада. Доченька, смело выходи за Константина. Ты и твоя мама скоро убедят его в обратном. Порядке прибегает к маме такой мама мама а чё папа зарплату вчера получил все а ты взял да он в ванной зеркало бреет в телефонный разговор а, мужичок жене говорит слушай дорогая мы тут решили с мужичками сегодня ну как-то задержаться после работы пивка сходить выпить футбольчик посмотреть чего я говорю соскучился очень домой лечу Жінні мрії чоловіка побачити доньку на обкладинці вок, сина на обкладинці спорт, коханку на обкладинці плейбой, а жінку на листівках пропали безвісті.